Добрый день, дамы и господа. Я практикующий врач-психотерапевт, сексолог и семейный психолог. С вами ваш доктор Куров. Сегодня обсудим насущные проблемы. От вас пришло много вопросов о мобилизации. Или обсуждении я выбрал такой вопрос. У одного из вас родственники не понимают, что происходит, и поддерживают мобилизацию. Постараюсь подсказать, как все правильно объяснить о ситуации в стране и не поссориться между собой. Начнем. Что получается? Весь мир собрался и пожелал внезапно нам плохого. Зрители, собирайтесь, будем сражаться. На нас напали русские. Простите, но без меня. Потому что мы вырылом не вышли. Или под нами слишком много ископаемых. Все наиболее распространенные версии того, что у нас сейчас творится, по официальному мнению, можно легко за час-два услышать по радио или телевидению. А многие этому верят от души. Так почему и что мешает им даже усомниться в реальности маразматической белиберды, которую они поглощают? Несмотря на то, что я давно и плотно изучаю методы политпропаганды, зомбирования человека, мне никогда ранее не казалось, что она может достигнуть таких результатов и охватить такую массу ни о чем не подозревающих людей. По сути, сами методы пропаганды давно известны и изучены, но создать такую атмосферу, чтобы они начали действовать столь успешно, для меня казалось почти невозможным. Когда я жил в Советском Союзе, и мы все были в определенной мере захвачены этой заразой. Но сегодня-то многие поездили по миру и воочию увидели, как и чем живут другие, совсем не враждебные нам народы, научились зарабатывать и во многом отвечать за свою жизнь, получили доступ к мировым запасам знаний и пока относительно свободно могут прибегнуть к разным источникам информации. Казалось бы, какой-то один из каналов, а именно телевизор, уже может умереть. Но как я был легковерен. Впрочем, как и многие великолобые гуманисты всего мира, в отличие от оплачиваемых и оттачивающих мастерство оболванивания социофобов, которые нами правят, наших людей сварили, как лягушку из той истории, постепенно, и она не заметила катастрофических изменений. Оглянитесь вокруг, и вы увидите, что не только глубинное, малообразованное, престарелое население, но и многие ваши коллеги и соседи с несколькими высшими образованиями, кандидаты и доктора наук оказались напрочь одураченными и вслед за экраном заученно твердят по методичкам идиотские лозунги. Вы предположите, что многие просто боятся. И только поэтому стараются скрыться за покровом навязчивых конспирологических теорий. Но и страх нарастал не сразу, а постепенно туманом застилал глаза стране. До страха было желание быть как все, лучше, чем все, не прилагая сил. Желание так же, как европейский обыватель, отдыхать где хочется и пользоваться всеми благами цивилизации, но не прилагать сил к достижению этого идеала. Не проходить этапами лишений и напряжения. Хочется все сразу и вдруг, а так в жизни не бывает. Поэтому во всем мире популисты играют на чувствах ленивого обывателя, обещая ему все блага мира и стравливаясь с кем-то, давая взамен простые и ясные объяснения, что в их бедах и неудачах виноваты не они сами, а, например, какой-нибудь африканец, еврей, коммунист, либерал или рептилоиды. И верят ведь! Убей врага, и ты получишь все блага рая и 6 наложниц. Вот интересно было бы хотя бы поговорить с одним из тех, кто эту награду все-таки получил. Никто не хочет лишиться, а все хотят только получать. А лишаться придется и надежд на простые рецепты, и кумиров, и иллюзий, и достатка, и родных, и дешевых дармовых пайков, и прежнюю веру в свою великодержавность.
непререкаемость и единственно верное решение. Но это путь эволюции. Так уж принято. Те, кто не готов эволюционировать, обречены на вымирание, как динозавры. Жаль, что ценой нашего взросления ныне стал весь мир. Все человечество, все его достижения, и многовековая мудрость, и само существование цивилизации. Обезьяна с гранатой стала символом нашего времени. И буквально отвечая на ваш вопрос, скажу следующее. Нельзя принести правду насильно, заставить перейти человека в твою веру. Но существует множество способов превратить зомби обратно в человека. Это или большая беда, которая, скорее всего, всех нас ждет, или же медленное, мучительное, как у оборотней, очеловечивание обратно. Правда, как и ложь, должны проникать в человека постепенно и естественно, капли за каплей, позволяя человеку поначалу хотя бы начать сомневаться, а уж затем активно искать альтернативу тому, что вливают тебе в уши. Трудитесь и пытайтесь дать своим родным как можно больше разной информации из разных источников. В этом плане вспоминается рассказ, ставший мемом уже в сетях, но и похожий на одну из моих клиентов. У нее были очень интеллигентные, эрудированные, добрые родители. А пока они вместе жили в московской квартире, родители вместе охотно обсуждали события с разных сторон и считались крайне продвинутыми. Но как только как-то на лето она перевезла их на дачу и приехала буквально через месяц навестить, просто не узнала их. Они стали агрессивными, нетерпимыми к новым мнениям и очень категоричными. Клиентка быстро, благо, сообразила, что произошло. Оказалось, что через несколько дней после ее отъезда вырубился интернет, и родители просто не смогли сами его починить, а за помощью обратиться постеснялись. Остался только телевизор. После этого женщина взяла топор и в нескольких местах втайне от родителей перерубила телевизионный кабель, позвала мастеров, которые быстро починили интернет, и еще через несколько недель она получила обратно своих добрых и отзывчивых родителей. Вот такая была забавная история, если ее можно назвать в нынешние времена забавной. А скажите мне, сколько лет вы сами смотрите в этот ящик? Или в официальные каналы? Знаю, вы их не смотрите. Если только иногда, да и то сериалы. И у меня возникает ассоциация с опытом про толстяков, которые твердили, что очень мало едят. На самом деле им поставили скрытые камеры и увидели, что их мало. Оказалось таким количеством перекусов, что многократно превышало потребности организма в еде. А у вас не такое иногда? Надеюсь, вам понравится этот ролик. Делитесь своими мыслями, пожеланиями, вопросами, комментариями под видео. А также вся подробная информация о записи ко мне на прием, на консультацию по ссылке под видео. До новых встреч! Ваш архитектор судеб доктор Куров.